Сегодня мы проводим такой танцевальный марафон в нашем городе, и мы хотим привлечь внимание наших женщин к огромной проблеме рака молочной железы. Потому что активные нагрузки, физическое здоровье, правильное питание и также ежегодное обследование значительно уменьшают проблему этого заболевания. И поэтому сегодня такой танцевальный марафон ⁇ Живи и танцуй, живи здорово ⁇ Самая большая проблема для любого больного ⁇ это не оставаться одному. Вот, и понимать, что все возможно и все решаемо в этой жизни. Но когда ты не один, намного легче, гораздо легче это сделать сообща. Я прошла курс химиотерапии, вот, сейчас на пороге облучения, вот, ну, я в процессе, в процессе Хорошо. вылечения. Каждый год в Житомирской области берем на учет 400 человек. 400 новых женщин с раком молочной железы. И не только женщин, но и мужчин. Один-два случая в год. Я должен сказать, что рак молочной железы у мужчин протекает гораздо тяжелее и агрессивнее, чем у женщин. Это очень важно делать само, самообследование, в первую очередь. Если вы где-то что-то заметили, какое-то уплотнение, какую-то шишечку, или подозрительные какие-то почесывания, или тянет грудь, конечно, нужно сразу обращаться к специалистам. Потому что, вы знаете, 90% сейчас из если это на ранних стадиях обнаруживается очень важно самое первое мгновение не откладывая на потом все остальные дела можно переложить но это это жизнь это то что дается Богом один раз I'm <laughs>